вас высокое давление и регулярный храп – это повод проверить апноэ сна. У 80% людей с гипертонией имеется невыявленное апноэ. Это может являться причиной ночных кризов гипертонических, инсультов и даже инфарктов. В норме у здоровых людей ночью во время сна давление снижается на 10-20%. При наличии апноэ регулярные ночные остановки дыхания являются стрессом для организма. В результате выбрасывается адреналин, и утром мы получаем скачки давления. Если у вас поднимается давление и есть храп, апноэ, обязательно пройдите обследование у меня, у храполога. Напишите слово «храп», и мы подберем вам время.